Сейчас расскажу, как сделать такую легкую летнюю укладку буквально за 15 минут вашего времени. Для начала я сейчас соединю верхнюю часть волос, потому что мне сначала легче пройти именно вниз. Я включаю плойку на 210 градусов, мне так удобнее. Я всегда начинаю с самой дальней прядки. Все, я уже сделала одну сторону, нижний ряд, поэтому сейчас накручу вот эту сторону и сразу перейдем уже к макушке. Вот такая классная, небрежная, летняя, легкая укладка у меня получилась. Мне кажется, на лето это самое то. И занимает эта укладка буквально 15-20 минут вашего времени.